И всем привет! С вами я, Полина, и мы продолжаем наше выживание. Ванилька. Это уже 3-я серия. Я еще 2-ю не выпустила, но я выпущу ее вместе с 3-й. Ну и 2-е видео я тоже заканчиваю в другом месте. Я сейчас кое-что сделаю и вернусь к вам. Вот, я вернулась. Так, сейчас посмотрим тут все. У нас сейчас опять ночка. Вот. Что, кстати, нехорошо, потому что... Ой, нельзя не сходить никуда, ничего. Вот. Я опять же болею. 2-ю часть я еще не выпустила. То есть у меня... Или выпустила... Да, по-моему, я выпустила 2-ю часть. Вот. И 3-ю часть, то есть вот это вот я скину попозже. Наверное, вот как только... Как только сниму видео... Господи, на нас уже нападает зомби, что, кстати, нехорошо. Пойдемте с вами. Тихо, тихо, быстрей. Господи, боже мой. Господи, боже мой, я ничего просто не поняла тогда. Вот у нас уже переплавился. И теперь... Вот я сделала горшочки. Один горшочек сюда. Сюда. Вот. И 2-й горшочек вот сюда, пожалуй. Ух, иди вон. Так, возьмем вот эти вот 2 цветочка и посадим их вот сюда один. И вот сюда. Так. Где этот зомби? Житель? Да господи. Они как-то, знаете, появляются из-под кустов. Вот. Да хватит меня бить. Вообще уже. Также, я надеюсь, вы мне разрешите сделать вот так. И сходить в пещерку, потому что нормально я выживать не могу. Вот. Теперь мы можем с вами сходить в пещерку. И как только после пещерки мы с вами вернемся, все будет. Так. Дерево у нас с собой предостаточно. Мы будем делать из углей, которые нам в скором времени попадутся. А пока что соберем этот уголек. Вот. И сделаем из него факелочки. Вот. Добываем все деревянной киркой, потому что ее нужно истратить. Вот. Да, наверное, так никто не ходит в шахту. Без запасных кирок. Вот. Без ничего. Но нет, я хожу. Есть такой человек на свете, однако. Который неподготовленно идет в шахту. Вот мои уголечки. 14 уголечков. Вот. Сейчас мы с вами сделаем факелочки. Итого 52 факелочка. Да, 52 факелочка. Так. Идем в глубину пещеры, что ли.
Да, там ничего нету. Но наверняка есть еще всякие пещерки, поэтому мы с вами прокопаемся. Вот. Да, это видео я снимаю без песен. Да, с голосом у меня все плохо, потому что я болею. И для вас снимаю видео. Вот. Так. Собираем уголечек пока что. И на моем канале уже не знаю сколько подписчиков. Но уже где-то 2 подписчика. И 2 лайка на обоих видео. Вот. Ой, вот и сломалась кирочка наша. Вот. Теперь идем собирать это все. Собрали, заберем факелочки. Поскольку мы с вами жадины, никому ничего не дадим. Вот. Ну тут, конечно, пусть они будут. Так, коровка. Нам еда нужна. Вот. Поэтому мы ее убьем. Ах да блин. Вот. Все отлично. Да, 3-я серия, и мы не можем найти никак железка. Я помню то, что вот там у нас была на горе пещерка какая-то была. Вот. Возле нашего места возрождения. Сейчас мы туда с вами доберемся. Не знаю, потеряли домик или нет. Но будем надеяться, что не потеряю. И будем надеяться, что мы вообще туда заберемся, потому что с моими лагами просто невозможно никуда прийти. Ладно, будем с вами прокапываться. Вот. Так, пока что все идет отлично. Так, забираемся в гору. Поставим факелочек, потому что уже темно. Вот. И опять же серия будет где-то 15 минут. Вот, как и вторая. Как и вторая серия. Ненавижу гравий. Ладно, мы это перестанем делать. И, пожалуй... Ох, солнышко. Как его давно не было. И, возможно... Сейчас добыв маленько камня. Уже наш мир станет ярче. Так. Мне кажется, пора уже украшать дом, но поскольку ни овечек, ничего нету. Что, кстати, плохо. Потому что надо бы-ка нам поспать. Или не поспать. Но найти, короче, кроватки. Ой. Ой. Ой, господи, боже мой. Не понимаю, что с моим здоровьем на данный момент. Ой, здравствуйте. До свидания. Так. Вот, господи, блок. Пещерка? Да, пойдемте туда сходим. Может, там будет что-то интересное. Но еще это неизвестно. И... Поплыли туда. Вот.
Да, тут есть что-то интересненькое. Ура, наконец-то нам с вами попалась железка. Ну, нужно вот, да, хотя бы 3 штучки, чтобы сделать уже кирку. Да, вот такие вот пещерки можно тратить факелочки. Царь согласен. Так. Да, вроде бы такая маленькая ущелина, а столько проходов в эту пещеру. И еще железка. Я пока что не знаю, как буду возвращаться домой, но у меня есть кое-какие предположения. Как я смогу туда добраться. Вот. Да, потому что по моему везению я здесь тупик. Да. А здесь тупик. Я люблю тупики. Вот железка еще. Только сейчас его заметила. Ох, как весело. Так. Где-то еще. Тут была развилка. Так. Собираем железку. Так. Идем. Куда? Вот тут еще железка. Куда идем с Питочком? Большой секрет. Не расскажем мы о нем. Куда? О, нет. Так. Сейчас, наверное, соберем уголечек, капельку. И будем попытаемся найти дорогу домой. Ну, может, не найти. Просто у меня есть кое-какая идейка. Но я уверена, что она воплотится в жизнь. Ох, как весело. Итак, мы все собрали. Теперь... Стоп. Так. Я надеюсь... А, вот. Теперь нам нужно забираться в гору. Ох, как обычно. Приключения мои на жопу мою. Вот. Я думала, мы сейчас не найдем дорогу домой. А вот, оказывается, она. О, зайчики. Мы же можем их привести, да? Ко мне. По-моему, да. Так. Вот, как раз. Я помню, когда взяла в руку одуванчик, вот, за мной зайцы побегли. Вот так же они будут у меня. Потом я им... Вот как вы видите, они за мной бегут. Вот да, нам хотя бы 2. Пойдемте за мной. 3. Ну ладно. Подождем 3-го. Вот, все, побежали. Так.
Все, отлично. Нужно, наверное, одного убить. А, хотя нет, не надо. Блин. Это трудно на самом деле. Так. Сейчас посмотрим, что у меня с деревом. О, можем сделать мне кожаные ботиночки. Вот. Да. 10 заборчика. Вот у нас как раз тут сейчас уголечек положим. И наши 19 желез. Нет. Да. Не надо, чтобы они как бы у меня тут были. Так. Начнем строить им ограду. Специально для них. Так, теперь мы с вами будем нарубать дерево. Поскольку мне лень что-то идти домой, я знаю один такой секретик. Потому что как бы они сейчас вам покажу. Так. Это как бы такой прикол в Майнкрафте. О, Господи. Так. Так. Что же делать-то? Вот, смотрите, то есть мы можем тут проходить, а животные не смогут. Вот. Еще срубим еще это дерево. Это чтобы этих кроликов завести. Вот. Сюда мы будем их выводить, кого-то сюда затаскивать. А тут мы сами будем давать. Все. И вот они, получается, не смогут как бы выходить, а я смогу. И на этом мы с вами прощаемся. С вами была Полина и мои замечательные кролики. Всем до новых встреч. Пока-пока.